какие стихи пишут о войне современные поэты. Евгений Раевский. Исколот мозг штыками новостей. Кричу с листа бумаги от печали, не помню, как покой мой величали, когда сбежала с отдыхом постель. Чужой войны мне близок стал кошмар, жалею озверевшие народы. И я живу в семье не без рода, но русским ныне чужд враждебный жар. А рядом безрассудствует война, там здравый смысл исправен пред насильем. О Боже, пощади мою Россию, церквей святых живые имена, отчизну грядущего в плену. Ну как грядущим ей пленить войну? А закончить хочется свое выступление все-таки стихотворением о белых ночах. Верлибры волн, жестокости ветров, бестактности короткие цветения, жасмина лепестки под влажной тенью. Средь ночи белой мерзнет град Петров. Не предвещают звезды тишины, усталый взгляд заката непонятен, на карте лета россыпь белых пятен. В природе не понять своей вины. Мои желания словно не в чести, глумится надо мною нетерпенье, блаженного тепла прикосновенья, не ведать, не позвать, не обрести, и мучит ностальгическая страсть из прошлых лет. Тепла себе украсть, да будет мир, пусть никогда не будет войны. Спасибо, дорогие друзья.